Читая такие прекрасные слова песни, песни сказки, она восторгается им названием. Смотря электронный вариант, такое чувство приходит, что звездной рекою вьется небосвод. И вся песня, она про этот звездный сияющий небосвод, как это название проявляется в самой песне. Ощущение, что она прям поток слов. И слушая, читая слова вместе с песней, с удивительными героями, это что-то удивительное. Такое ощущение, они дарят встречу с таким звездным небом, сияющим, таким лучистым, искристым, и само это понимание приходит единение, что их голоса едино поют, воспевают любовь, мечту, этот сказочный, удивительный небосвод звездный. И такое ощущение, что это и есть встреча со звездным потоком любви, который льется. И фея любви, поэт этому вторят, они этот поток любви приумножают своими делами, мечтами, отношениями, этим теплым, сердечным, наполненным, наполняющим таким счастьем, искристым, согревающим. Такое ощущение, что, слушая песню вместе со словами, с текстом песни, такое ощущение, что она эти слова не согревает. Какие они удивительно красивые, какие чудотворные. Они прям чудо дарят. Рождение, красоты, мечты, вот этих волшебных искренних чувств. Как этот огонь любви, сердец, он разжигается, разгорается все ярче и ярче. Вроде текст песни небольшой, вот это ощущение полноводности чувств героев, любви, нежности, тонкость, восприятия они дарят, тонкость чувств возвышенных, встреча с таким звездным прекрасным небом, сияющим, наполняющим такой светлой, ясной, счастливой, заветной мечтой. И меня трогает, что это и есть лечение вечное сердец, что это же тот единый творческий комплекс. И само это ощущение приходит, как эти чувства не проявляются, именно сонастраиваясь таким звездным потоком, с этим звездным даром, который льется таким неиссякаемым, бесконечным потоком. И эта чуткость героев, которые встречаются с этой красотой любви, и они ее проявляют. И это трогает, завораживает и восхищает высотой, тонкостью, красотой чувств. Удивительная песня. Читая ее слова, она как загадка и как отгадка вот этих звездных сияющих чувств. И как проявляется любовь благодаря сердечным трудам, плодам. Это удивительно. Я понимаю, что на сайте написано, что творческое познание песен. Вот это познание, благодаря тексту песни, что можно вчитаться в каждое слово, оно и происходит. Я наполняюсь таким сердечными, теплыми чувствами героев. Завораживает этот удивительный сказочный спектакль, который нам дарит. Благодаря таким удивительным словам, исполнению, теплотой, сколько они дарят теплоты. И это звучит и в гитарах, как искры, и в голосах. И такое ощущение, у них столько однозначности, такого счастливого пути, звездного, сияющего, наполняющего красоту, приумножающего красоту жизни. Чудо. Я очень согласна с тобой, что это действительно какое-то удивительное чудо. Уже первая строчка, она уже как
подарок сердцу, как вот такой, такой загадочный и одновременно радостно сказочный подарок. Звездную рекою льется небосвод. Удивительная такая строка, которая сразу открывает бесконечность Вселенной, бесконечность вот этой любви, которая льется, ее такой непрерывный, бескорыстный поток, что вот он есть всегда, в любой момент жизни, в любую секунду жизни, в любое мгновение этот поток есть, и вот этот сердца, звучащие в унисон, вот в этом, в этой песне, они как бы вот это их умение совместное, этот поток увидеть, в него войти, с ним слиться, соединиться, объединиться. И вот эту красоту, которую этот поток подарил двум сердцам, подарить нам. Это какое-то удивительное волшебство. Вот это уже прозвучало, прикоснуться вместе к лику красоты, оно в песне, оно вот сама вся и есть все ее содержание, как прикосновение к лику красоты, как какой-то такой таинственный, необыкновенный, волшебный момент. Сказочный, рождающий в душе вот это и горение, и желание. Я очень с тобой согласна, Полина. Это к этому учиться этому. Трудиться сердцем для понимания, для открывания, что же это такое, как же, что же это такое, прикоснуться к лику красоты, как это, что это за действие такое. И понимается уже, что это действие вообще сердца. И сердце открывается навстречу и наполняется вот этой необыкновенной и нежностью песни, и ее высотой, и чистотой, и вдохновением вот такого пути, такого подаренного образа жизни, такого сказочного, и понимание, из чего складывается такой сказочный путь, как он рождается, где, благодаря чему. Удивительно волшебная песня. Она как-то вот окрыляет вообще эта песня. Окрыляет радостью и вот какой-то своей, ну, тем, что это всегда есть. Когда вот сердцу, которому очень хочется к этому прикоснуться, он всегда может это сделать. Вот эту песню ее можно читать бесконечно. И вместе с текстом, с аккомпанементом, вернее, и вместе с самой песней, и с голосами героев этой песни. Сливаться, открывать глубины ее содержания. Само название песни – это как волшебный сказочный занавес, который открывается благодаря словам песни. То действие героев, их богатый внутренний мир, он утонченный, возвышенный, то дарит ощущение такого удивительного сказочного спектакля. Где феи, любви, поэт едино вторят, словно шагая навстречу таким прекрасным мечтам, делам, рассвету жизни. Это чудо. Меня трогает, сколько здесь возвышенности живет в словах, тонкости и ощущение единения со звездным небом, друг с другом. Живет в сердце благодарность за встречу с любовью, духовной и чистой. И это очень трогает и восхищает. Образ духовной любви, подаренный в песне, этих сердец, вот живущих вот этим единым влечением,
И удивительное такое вот рождается, что они, в общем, это сразу для всех. Не друг для друга они это делают, они делают это для всех. Вот чтобы каждый был счастлив. Кто с этим встретится, кто с этим соприкоснется, кому это близко, ценно, важно. Такой удивительно открытый одновременно союз сердец, Да, который горит, как огонь. освещающий, да, освещающий все своими сердцами двумя.